вертеться на языке. Вертеться на языке. Так говорится о ситуации, когда человек старается вспомнить что-то, знает, что ему это известно, но вспомнить не может. Слова песни вертятся на языке, но я никак не могу их вспомнить. Важная информация буквально вертится на языке, только почему-то никак не находится в памяти. Я знаю, что у каждого вертится на языке множество вопросов. У генерала с самого начала лекции вертелся на языке вопрос. Он уже приготовился возразить, и давно на языке вертелась некая колкость, но вдруг задумался. Сложный вопрос вертелся на языке, но она боялась и забыла, что хотела спросить. Это имя вертится на языке, которое он никак не может вспомнить. Название города очень простое. Подожди, я вспомню. Вертится на языке. Это высказывание вечно вертится на языке. Вот я и сказала ту чушь, которая так долго вертелась на языке. А в вашем языке есть подобное выражение? Как оно звучит? Пока все. Всем спасибо.